Всем большой привет! Я рада видеть вас на канале Нюркина жизнь. Сегодняшнее видео начинаю с того, что делаю вафли. Дети увидели вафельницу и попросили, сказали: мама, сделай нам вафли. Ну, в принципе, какие проблемы, кроме того, что я сижу на диете и мне их тоже хочется. Вот. Рецепт максимально простой. Здесь 3 яйца, 2 столовых ложки кукурузной муки и немного обычной муки. И также 4 столовых ложки сахара. 4 или 5, не помню сколько. Ну, в общем, немного я добавляю, чтобы они не были слишком сладкие. И меня это вполне и детей устраивает. Сегодня у нас четверг, прям так похолодало. Мы съездили в поликлинику, все, на Риту дали справку, можно идти в садик, все хорошо, анализы хорошие. Потом, что еще, взяли справку на какие-нибудь танцы, чтобы ходить, или на спортивную секцию. В общем, еще выбирать будем, посмотрим. Раз уж тут мы сразу все проходили, все анализы, ЭКГ, нам сразу такую справочку мы еще попросили, чтобы дали, поэтому все хорошо. Ну, трава еще зеленая, хотя вот сегодня прям так прохладно на улице. Сейчас я пришла сюда, хочу затопить баню и посмотрим, чем дальше будем заниматься. Всем привет еще раз, решила с вами поздороваться так лично. В общем, я затопила баню, и сейчас у меня появилась супер идея. Но вообще, эту идею я уже давно, она у меня лежит в голове, я очень хотела ее воплотить в жизнь, но никак не получалось. Изначально это камин декоративный своими руками. Изначально я хотела сделать его из картона, но как-то... Смотрите, пар изо рта. Сегодня прохладно прям вообще. Вот. Изначально я хотела сделать его из картона, но подходящего картона необходимых мне размеров не находится. Либо он слишком хлипкий, либо он слишком маленький, получается ерунда всякая. И сейчас я зашла в предбанник и поняла, что мне нужно делать камин из гипсокартона. Это будет камин не на 1 год. Хочу попробовать, давайте вместе с вами, что из этого получится.
Итак, показываю конечный результат, что у меня получилось, но еще не до конца выполненный. На сегодня будет достаточно, свет у нас включили, и вот я пока его не декорировала ничем, он сейчас хорошенько должен просохнуть, и потом я покрашу его в белый цвет. Сверху поставила все то, что стояло на тумбе, ну и здесь считаю, что все сделано моими руками. Это временный вариант, затем мы будем здесь декорировать, когда я покрашу. И в этом углу будет стоять елка. Мне кажется, получится неплохая композиция даже для домашней какой-то фотосессии. И я очень надеюсь, что мой пример вас вдохновил на переделку, на поделку на какую-то. И посмотрим, что будет дальше. И прошу не судить строго, это мой первый камин. И мне хотелось его сделать именно большим, полноразмерным, чтобы вот прям было видно, что это не полуигрушечный какой-то, ну пусть он декоративный, но такой большого размера. Мне понравилось, да, утомительно, в какой-то момент мне уже хотелось все прекратить, но потом я думаю, нужно осуществить то, что ты задумываешь. Вот такие кирпичики получились, еще видите, сырое просыхает, просто намазывала штукатурку и вот так. Возможно, еще полиуретановый карниз вот сюда сделать. Посмотрим. Посмотрим уже ближе к тому моменту, когда будет покрашен и когда уже будет видно. Туда хочу положить деревяшечки. То есть у нас же есть нарубленные дрова, можно положить, включить фонарики, и мне кажется, будет здорово. Или гирлянду положить. Вот такие дела. А на этом я с вами прощаюсь. Большое спасибо за внимание, за поддержку. И до новых видео. Пока-пока.